Ребята есть. Вон лебеди плавают. Красивые, белые. Дамы и господа, я вас приветствую. Сегодня 29 октября, время около 9 часов. Мы приехали на озеро. Будем пробовать поймать на отводной поводок. Приятного просмотра. Ну что, ребят, продолжаем охотиться за окунем. Ага, ребята есть. Ребята, вот она. Эх, блин. Ой, не взяли. Щука была. Ой, блин. Что-то я про подсак забыл. Ой, кайф. Ух ты. Не успела. Ага. Ребят, ну щучка у нас одна клюнула на микротанту. Мы ее на берег достали, и она у нас ускользнула. Ну и все, часок походили, погуляли, получили удовольствие. Спасибо за просмотр. Пока.